Пацаны, привет. Короче, разбираю свой Чумотек. Причина разбора: пробой прокладки головки блока предварительно. Тосол идет с неимоверной силой, горит в трубе и в моторе, все дымит, все коптит. Ну, короче, суть не в этом. Суть какое видео. При открытии крышки клапанов хочу вам показать причину стука гидрокомпенсаторов, впускного распредвалов. Конечно, это не настолько прям, что прям пиздец, но это полный пиздец. И компенсаторы ставились, и все менялось, и так далее, и тому подобное. Попробую вам показать в каких-то вкратце чертах. Аж смотрите сюда. Сам компенсатор, вот его колодец, да. Эти все моменты, если посмотреть отсюда, вот с этой стороны, плохо видно, но так, колодцы у меня пустые. Вот они. Но тут должно, вот, только в одном цилиндре. Раз, масло стоит. Два. Дальше пусто. Так, о какой тишине мотора можно говорить, да? Если вот такая вот беда. Посмотрим на выпускной распредвал. Смотрите. Масло во всех стоит в шайках. Естественно, мы можем менять компенсаторы хоть 300 раз. 400. Блять, ничего не поменяется. Вот, смотрите. Видно по кулачку. Кулачок голодал. Он аж блестит, блять. Кулачок голодал. Ну, видно четенько. Вот. Поэтому надо смотреть внимательно в этих вопросах. Когда звучит вопрос о стуке гидрокомпенсаторов и запусках и так далее и тому подобное, смотрите маслоподающие каналы. Продувайте, чистите внимательно. Скорее всего, проблема в этом. Но уже коль башка будет сниматься, естественно, тут будет такой шмон наводиться, что да. Ну, на данный момент на спидометре 350 тысяч километров. Отчетливых каких-то моментов по разбору мотора я не вижу. Сейчас открою, будет видно, что там в блоке. Стремно поднимать, но надо поднимать, потому как вот беда. Покажу вам мокрый впуск. Это все, короче, оно горело. Тосол. Сейчас. Как-то правильно что-то. Смотрим. Все мокрое. Мокрое все. Будете говорить, да, там, короче, через дроссель, возможно, подсос тосола. Бля, ребят, это нереально. То есть все продиагностировано. Это тут, короче, беда. Либо сгнила башка, прохавала ее всю, либо с блоком, либо прокладка. Все, блядь. Больше никаких моментов быть не может. Как-то так.